Пришла очередная машина. Стук в двигателе. Начинаю... На клапана не похоже. Начинаю снимать надсвечники. Первый снял, стук остался. Второй, значит, надсвечник снял, стук исчез. Третий, четвертый также стук остается. Это говорит о том, что поршень. Все показания на поршень. Сняли поддон, ничего не видно. Вытащили поршня. Вот это первый, вот это второй. Вот второй. Откололась юбка. И поршень просто стучал об гильзу. Эти все нормально, как видите.